Разноцветные люди. Разноцветные люди, как фрукты на блюде, заселили планету Земля. Разноцветные судьбы, как цветы на той клумбе, а планета у нас одна. Ты еврей, краснокожий, ты чурка, говорит беднолицый дурак. Ты не верь цвету кожи придурка, его сердце черно, словно шлак. Среди белых землян много мразей, пьяных и глупых людей, и они для меня почумазей самых черных и южных ночей. Человеком быть можно на свете, на любом континенте земли, и неважно, какого ты цвета, главное, какой ты внутри. Есть одно только правило в мире, для того, чтобы дружно нам жить. Не мешайте соседу в квартире, и вы будете долго дружить. Будьте здоровы!